просыпается Титания. Меня с Эклилией пробуждает ангел. Моток. Кукушка что поет ку-ку и дразнит рогачей, наводит нам уже и тоску, а возразить не смей. Титания. О, милый смертный, спой еще, молю. Мой слух влюбился в твой певучий голос. Мой взор пленился образом твоим. Мне красота твоя велит поклясться, едва взглянув, что я тебя люблю. Моток. По-моему, сударыня, вряд ли это с вашей стороны разумно. Хотя, по правде говоря, любовь и разум в наши дни плохо ладят. А жаль, что добрые люди их не помирят. Видите, я при случае и пошутить умею. Титания, о да, ты так же мудр, как и прекрасен. Моток. Ни то, ни другое. Но если мне хватит ума выбраться из этой чащи, то ничего больше мне и не требуется. Титания. Боб, мотылек, горчица, паутинка. Ухаживать за этим господином, скакать перед ним, резвиться веселей, склонитесь перед лучшим из гостей. Ведите гостя в мой приют спокойный. Луна как будто влагой налита, и с нею плачет всякий цветик стройный о том, что чья-то гибнет чистота. Идем и свяжем милому уста. Проснулась ли Титания? И что ей первым бросилось в глаза, наполнив душу непомерной страстью? Входит Мак. А вот и мой гонец. Ну, шустрый дух. Что здесь в волшебных сенях приключилось? Мак, моя царица в чудище влюбилась. В поисках Лизандра входит Гермия, за ней Деметрий. Оберон, стой тихо. Вот афинянин идет. Мак. Девица, да, но юноша не тот. Оберон, что ты наделал? Ты опрыснул веки кому-то, полюбившему навеки, и ты виною, что изменит он, а ветреник не будет обращен. Гермия устремляется дальше, Деметрий ложится и засыпает. Оберон, доставь сюда Елену молодую, а этому я очень расколдую. Пак, бегу, лечу, подняв крыла, быстрее, чем татарская стрела. Стрелой, очи спящему омой, образ девы дорогой, пусть блеснет пред ним звездой, как Венера в тьме ночной. Встав, моли ее с тоской, возврати тебе покой. Возвращается Мак. Эльфов славный верховод, здесь Елена, к нам идет. Мной опрысканный венец ей твердит про связь сердец. Что ж, посмотрим балаган. Слабый разум смертным дам. Оберон, отойди, здесь шум начнется, и Деметрий вмиг проснется. Пак, будут двое льнуть к одной. Случай истинно смешной. Я люблю, когда кругом все крутится кувырком. Оберон, они пошли сражаться как-никак. Поэтому сгусти немедля мрак. И так бойцов ревнивых закрути, чтоб им друг друга было не найти. Однако поспеши, мы дело это должны с тобой закончить до рассвета. Пак. Вверх,
и вниз. Вверх и вниз. Буду гнать их вверх и вниз. Я страшнее всяких крыс. Дух, гоняй их вверх и вниз. А вот один. Просыпается Димитрий. Входит Лизандр, озираясь по сторонам. Лизандр. Димитрий, где ты? Отвечай, гордец. Пак. Я здесь, с мечом в руке. Ты где, подлец? Лизандр. Сейчас приду. Пак. Нет, ты иди за мной. Лизандр уходит, следуя за голосом Пака. Димитрий. Лизандр, постой! Бежал, трусишка, дрянь! Да где же ты? Молчишь? Забился с головой в кусты. Пак. Трус! Чтобы звезды изумить собою, ты хвастаешь кустам, что вышел к бою, и прячешься. Малыш, пойди сюда отведать розок. Хуже нет стыда, чем меч скрестить с твоим. Димитрий, да где ж ты сам? Пак, иди на голос, мы сразимся там. Возвращается Лизандр. Он бросит вызов, я спешу во след. Приду на место, а его уж нет. Уж очень видно легконог, злодей. Я быстро шел, но он бежал быстрей. Здесь что ни шаг, то рытвина, то пень. Нет, отдохну. Приди, желанный день. Как только мне блеснет твой серый свет, Димитрию я должен и дам ответ. Засыпает. Возвращаются Пак и Димитрий. Пак. О, трус, ты где? Себя жалеешь? Димитрий, дождись меня и бейся, если смеешь. Ты убегаешь, кружишь без конца. Юлиш, боишься моего лица, ты где теперь? Пак. Иди сюда, я тут. Димитрий, ну нет, шалишь. Ты мне заплатишь плут, когда мы встретимся при свете дня. Ступай. Измученность зовет меня на этом влажном ложе протянуться. Но поутру тебе не увернуться. Ложится и засыпает. Возвращается Елена. О, долгая томительная ночь. Теки быстрей. Свет, воссияй с востока, чтоб я могла бежать в Афины, прочь от злых людей, чье сердце так жестоко. Сон, верный друг тех, кто уснул скорбя, дай мне до утра позабыть себя. Ложится и засыпает. Пак. Только трое. Каждой твари нужно поровну, по паре. Возвращается Гермия. Как я устала. Нет нигде пути. Я вся в России, стерзана шипами. Нет сил идти, нет даже сил ползти. Моих желаний не догнать ногами. Прилягу здесь. Я верю, небеса спасут Лизандра, если бы он дрался. Ложится и засыпает. Пак, крепко спи, не храпи. Я сейчас с этих глаз смою чары дивной силой. Выжимает сок в глаза Лизандра. Утром встав, сон прогнав, ты поймешь, как хорош взор твоей недавней милой. Милый милую найдет, с ней на славу заживет. Отыщется кобыла, все будет очень мило. Уходит.
Титания и моток со слиной головой. В глубине невидимый Оберон. Титания. Усни. Я обовью тебя руками. Уйдите, эльфы, разойдитесь все. Так жимолость сплетается с вьюнком. Так повелика нежно окружает перстнями кряжестые пальцы вяза. О, я люблю тебя, люблю безумно. Титания и моток засыпают. Оберон. Я начинаю бедную жалеть. Ты, милый Пак, сними ослиный череп прочь с головы афинского мужлана. Но я сперва царицу расколдую. Будь такой, как ты была, светлым взором будь светла, Купидонов крин багряный покорись цветку Дианы. Титания, проснись, моя царица! Титания, мой Оберон? О, что за небылица! Мне снился сон, что я люблю осла. Оберон, молчание. Пак, с него личину удали, а ты, царица, музыки звучать вели. Титания, напев, напев, глубины сна манящий. Пак, теперь дурак, гляделки сам таращи. Оберон, под эти звуки... счастливые вполне венчаются с Тезеем наравне. Пак, царь мой, слушай и приметь, жаворонок начал петь. Оберон, значит, нам пора и в путь вслед за ночью скользнуть. Мы проворнее луны, шар земной обвить вольны. Титания, да, летим. И ты, мой друг, мне расскажешь, как так вдруг вы меня застали спящей между смертных в этой чаще. Уходят. Входят Тезей, Ипполита, Эгей и свита. Александр, Димитрий, а здесь дочь Недора, Елена. Тезей. Они, наверное, в ранний час совершали обряды мая и пришли сюда, услышав о намерении нашем. Пускай ловцы трубят, чтоб разбудить их. Александр, Димитрий, Елена и Гермия просыпаются и встают. Тезей объявляет о свадьбе. Я всех зову в Афины. Три четы увидят праздник дивной красоты. В путь, Ипполита! Thank you.
Афины, дворец Тезея. Тезей, вот и влюбленные полны веселья. Входят Лизандр, Деметрий, Гермия и Елена. Друзья мои, да озарит вам сердце счастливая любовь. Лизандр, еще светлее, да озарит ваш путь она, ваш стол и ложа. Тезей, где наш изобретатель развлечений? Где Филострат? Филострат здесь, мощный государь. Вот список всяческих увеселений. С чего начать, прикажет ваша светлость? Тезей читает. Пространно краткий акт Пирам и Фисба. Весьма трагичное увеселение. Филострат, коль вашей милости угодно будет, пролог готов. Тезей, пусть выйдет. Они сыграют знатно, и вы поймете все, что вам понятно. Сеньоры, наш сюжет, быть может, темен вам, но, сидя до конца, вы в нем разобрались бы. Вот этот человек, извольте знать, Пирам, а этот, так сказать, черты прекрасной Фисбы. Все прочее с усердием. Лев, лунный свет, стена и нежная чета изложат полностью из собственного рта. Тезей, любопытно знать, заговорит ли лев. Деметрий, государь, это не было бы даже любопытным случаем. Отчего не заговорить одному льву, если столько ослов разговаривает? Выходит стена. Здесь в интерлюдии, где мы играть должны, мне, рылу, выпала на долю роль стены. Причем такой стены, могу вам поручиться, которой трещина и как бы щель змеится. Любовники, Сиречь и Фисба и Пирам, сквозь эту щель тайком шептались по ночам. Вот доказательство и звезд, как камень клина, что я вполне стена, а не одна личина. А вот и щель идет направо и налево, чтобы с возлюбленным могла шептаться дева. Тезей. Можно ли требовать этой звездки с конским волосом более толковой речи? Деметрий, это самая разумная из преград, которую я когда-либо встречал, государь. Входит Пирам. О, сумрачная ночь, внушающая страх! Ночь видна я всегда, как только дня не видно. О, ночь! О, ночь! О, ночь! Увы, увы и ах. Да, Фисба уговор забыла, очевидно. И ты, моя стена, любезная стена, соседственных отцов делящая участки, стена моя, стена, любезная стена, яви мне щель свою, чтоб я прижал к ней глазки. Стена раздвигает пальцы. Благодарю, стена, храни тебя, Зевес. Но что я вижу там? Там Фисбы я не вижу. Ох, подлая стена, обманщица Очес, я каждый камень твой кляну и ненавижу. Тезей, по-моему, стена, обладая чувствами, должна бы ответить каким-нибудь проклятием. Моток, нет, сударь, честное слово, не должна. Кляну и ненавижу, это реплика для Фисбы. Входит Фисба. О ты, который скрыт от меня Пирам, стена, к тебе не раз взывал мой скорбный голос, и льнули вишни губ вот к этим вот камням, где смешан с известью колючий конский волос. Пирам, я слышу голос, чу, скорей к стене постылой, быть может, в щелочку услышу Фисбин зрак. Ты Фисба? Фисба, ты Пирам? Я полагаю, так? Пирам, как хочешь, полагай, но только я твой милый. О, поцелуй меня сквозь щель дрянной стены. Фисба, целую щель в стене, а мне уста нужны. Пирам, слышь, встретимся сейчас у Ниновой гробницы.
Физба, пускай умру, приду. Порока честь девицы. Пирам и Физба уходят. Стена. Вот я, Стена, сыграл ту роль, что мне дана. И вот ее, сыграв, уходит прочь Стена. Тезей, вот и рухнула перегородка между соседями. Дмитрий, не беда, государь, ведь она тоже пока стояла, явно подслушивала. Ипполита, ничего глупее я в своей жизни не слыхала. Входят лев и лунный свет. Лев, вы, дамы, чьи сердца столь нежные боятся малейшей мышечки чудовищной в углу, вы можете легко трястись и содрогаться, услышав львиный рык сквозь трепетную мглу. Так я прошу вас знать, что я столяр-пила, не лев, не львица тоже, и не хочу вам зла. Тезей, очень милый зверь и такой совестливый. Дмитрий, зверски славная зверюга, государь. Луна. Вот этот мой фонарь – рогатая луна, а я тот человек, который на луне. Тезей, судя по тусклости его рассудка, он на ущербе. Но ради вежливости нам все-таки следует выждать положенное время. Лизандр, продолжай, луна. Луна. А все, что мне полагается сказать, это сказать вам, что фонарь – это луна, а что сам я человек на луне. Возвращается Физба. Физба. Вот Нинкина гробница, где ж мой милый? Лев. Физба убегает. Дмитрий, славно рыкнуто лев. Тезей, славно улепет тут-то Физба. Ипполита, славно посвечена луна. Луна очень мило светит. Лев потрясает Физбиным плащом и уходит. Возвращается Пирам. Благодарю, луна, за солнечный твой свет, за то, что ты горишь так здорово светло. В том зареве золотом я зорко зрю завет, что Физбы сладостной сейчас вкушу чело. Но стой, беда, смотри сюда, чему свидетель я? Ты видишь глаз? О, горький час! Ах, уточка моя! О, перл любви, твой плач в крови! Слеза ползи! О, меч рази, Пирама подсосец! Под этот вот, где сердце бьет, закалывает себя. Вот так, конец, конец. Теперь я труп. Из мертвых губ душа умчалась в твердь. Язык затмись, луна умчись, упали кости, смерть умирает. А почему это лунный свет ушел раньше, чем возвращается Физба и находит своего возлюбленного? Тезей, она его найдет при свете звезд. Вот она является. И взрывом ее горя кончается представление. Возвращается Физба. Ты спишь, мой друг? Как умер? Вдруг? Пирам, да встань же, встань. Молчишь? Нем? Нет. Мертв, мертв совсем. Принес в могиле, да? Был ротик ал, был носик мал, была желта щека. Плач, бедный свет, их нет, зеленых глаз дружка. О, три сестры, от сей поры окрасьте руки в кровь. Пресекши нить, не дав пожить, убив мою любовь. Умолкни речь, жестокий меч, срежь юной жизни цвет. Закалывает себя. Привет, друзья, скончалась я.
привет, привет, привет. Умирает. Тезей, лунный свет и лев остались хоронить умерших? Моток, вставая. Угодно вам будет посмотреть эпилог? Или послушать бергамотский танец двоих из нашей труппы? Тезей, давайте лучше ваш бергамотский танец. Обойдемся без эпилога. Стоят две радостных недели ночных забав и всяческих веселий. Час ночной из могил разъявших зев, духи легкой чередой выскользают, осмелев. Нам же, эльфам, что стремимся вслед коням тройной гекаты, и дневных лучей боимся темнотой, как сны объяты, нам раздолье. В доме мышь не спугнет святую тишь. Я пришел сюда с метлой мусор вынести долой. Входят Оберон и Титания со свитой. Оберон, озарите сонный дом тихим тлеющим огнем. Пусть скользят, как птицы рея, с феей эльф и с эльфом фея. Эту песню вслед за мной пойте в пляске круговой. Титания, затвердим ее сперва, весь напев и все слова, а потом кружить пойдем, наделяя счастьем дом.
Аберон. Пусть до света там и тут эльфы по дому снуют, ложа каждой новобрачной окропим росой прозрачной, и на нем зачатый плод вечным счастьем процветет. Связью сердца три четы будут вечно повиты, никогда пятно природы не отметит их породы. Свищет заячья губа, шишка посредине лба, безобразие всех мастей доминуют их детей. С этой колдовской росой эльфы путь предпримут свой, все покои окропят, весь дворец да будет свят, чтоб хозяину его ведать мир и торжество. Ну, бегом, чего ж мы ждем? На заре сюда придет. Если тени оплошали, то считайте, что вы спали, и что этот ряд картин был всего лишь сон один. Наше слабое творение расцените как видение, и погрешности тогда мы исправим без труда. Вам клянется честный Пак, что уж если как-никак дело обошлось без свиста, мы исправим все, и чисто, а не долго нишка я. Доброй ночи вам, друзья! Вы похлопайте, а Робин вам отплатит, чем способен.